Но в данном случае речь идет о очень необычных объектах, которые были открыты в теории Эйнштейна. Согласно этой теории, в очень сильном поле тяготения искривляется пространство, в том смысле, что геометрия его меняется, и по-иному течет время. В центре галактики, в их ядрах, есть очень компактные массивные объекты. Большинство из них, наверное, массивные черные дыры. Мы можем их исследовать по полю тяготения, которое они создают, по движению газа в их окрестностях, по движению звезд в их окрестностях. Так вот, предполагается, что, возможно, некоторые из этих ядер вовсе не черные дыры, а входы вот в эти кротовые норы. С кротовыми нормами связаны уже в том числе и возможность создания машины времени, путешествия во времени, прошлое, будущее и так далее. Там масса парадоксов всяких и так далее. Это очень непросто все. Философские проблемы возникают.